Всех приветствую. Ребята, скажите, пожалуйста, каким образом можно устранить этот свист со стороны водительского окна двери? Я не знаю, видео передают или нет. Просто все двери идеально. Вот с этой стороны вот этот ветер дует, слышится, очень сильно раздражает. Резинка так визуально проверил, все целое. Двери вроде закрыты плотно. Замок настраивал плотно, ровно, дверь стоит. Как его можно сделать? Может, какую-то резинку дополнительную там надо приклеить, я не знаю, чтобы убрать этот звук.